Що можемо сказати про залежності? Звідки ляберуться залежні стани і як, може, в когось зараз якраз маленькі дітки, так, щоб ми розуміли, що це з дитинства. Як ти сформувати такі стани в майбутньому в нашому дитині? Люба залежність, по моєму мнению і по мнению багатьох психологів, в дійсності, вона не лечиться, вона переводиться з одної залежності в другу. Можна перевести залежність від їжі, примерно в зависимости от спорта или от воды. Что посоветовать родителям, да, которые воспитывают деток, чтобы не получились зависимые детки. Такое происходит при сильном контроле родителей, когда они делают за детку все. Потом этот ребенок просто выходит в мир таким домашним растением сам сделать ничего не может, он уже изначально зависим. Будем говорить об оральной травме, которая вызывает и табакокурение, и переедание, вот, а формируется она еще до года жизни. Это недолюбленность. Даже если нет молока у мамы, к примеру. Вот, обязательно нужно прикладывать к груди, чтобы он чувствовал любовь, принятие вот, и кормить соске соски вот рядом с грудью. Например, далее, если ребеночек плачет, то вот именно тогда нужно обращать на него внимание, а не тогда, когда ему это уже не надо, он там чем-то занят, где-то там что-то играется. Ну, от і тут вдруг на него нападати з от і з і Щодо нашої героїні, ми можемо сказати, що перш за все тут було б правильно знайти о, ті причини, які стоять за такими звичками, і працювати саме з, з причиною цього стану, а не лікувати сам стан. Так, да, безусловно, з дійсно родительськими відповіднями тут потрібно працювати. Но у нее вот, потеря удовольствия, и она действительно получает удовольствие от еды и заедает любой стресс. Здесь я посоветую 5 моментов радости в день, записывать вечером, получать удовольствие от жизни и заниматься тем, что приносит удовольствие. Хорошо, если человек занимается спортом. Эти люди очень часто и очень много занимаются спортом. Но он должен приносить удовольствие. И неважно, насколько это эффективно в действительности для снижения тела. Человек себя видит толстым изначально в себе, в бессознательном образе. Вот этот образ нужно менять. На холодильничек вешаем красивую фигурку, может быть даже свою когда-то. Подбираем, может быть, актрису какую-нибудь, которая приблизительно такая же фигура. Ну, тоже для визуализации, почему нет. Образ красивого тела должен быть в голове. И он потихонечку трансформируется в свой образ тела. Когда -да, человек начнет худеть. Он сможет нормально питаться. И сможет позволить себе ту же булочку, которую они себе ни в коем случае позволить не могут. Они такой стыд после этого чувствуют. То есть сначала мы этот образ рисуем у своей уяве, а, а потом переносим его и работаем с ним в реальность. А наша героиня, она может самотужки этот стан подавать? Или это уже... До специалиста наша героиня уже очень много и долго пыталась сама справиться с этой ситуацией тем более что у нее есть медицинское образование она прекрасно понимает все эти вещи действительно ей стоит обратиться к специалисту потому что сама она не справляется нужны техники возможно это будет эриксоновский гипноз Возможно, НЛП. п'ятучно сильної техніки. Я я би робота в тілесно ориентированной психотерапии. То тобто можемо сказати, взагалі, якщо ми бачимо у собі такі стани, то це краще не. Да, это час заниматься сяким из самолечуванием, не, не брать себе в руки, как у нас скажет, а завертаться, вот тогда специалисты. Конечно, потому что э, эти вещи могут перерасти в булимию и анорексию. Даже при очень сильной худорбе человек считает, что он толстый. Но ты его не переубедишь в этом, ему надо еще худеть. Моє життя якесь порожнє, я йду з роботи десь у восьмій розумію, що одне лише задоволення приготувати та поїсти, а потім зайві два кілограми щомісяця. Що робити, Женя? Тут якраз те, о чому я говорила, потеря удовольствия життя. Безусловно, всі ми це замічаємо. Що після роботи як-то радость зачастую пропадає? Потому ну, що, во-первых, уже к вечеру мизимося. Конечно, энергетический потенциал тела уже меньше. Вести активный образ жизни таким людям нужно, чтобы были постоянно заняты, чтобы не было вот это вот скуки, ведь кушают иногда и просто от нечего делать. Нужно помнить о том, что покушав, мы уберем все эти негативные эмоции только на время. После тяжелой операции у меня проблемы с оком. Как научиться с этим жить, что это заметно, и я комплексую. Оксана, Харьков. В этом случае я всегда вспоминаю Милтона Эриксона, который с самого рождения у него проблемы с цветоощущением, он не мог воспроизвести мелодию, потому что высоту звуков тоже не различал. У него были проблемы с чтением, дислексия. В 17 лет он заболел полимелитом. Но он себя вывел на должный уровень своим, своими техниками эриксоновского гипноза. Именно он сказал о том, что можно в каком-то рассказе дать человеку, передать человеку определенное послание, то, что мы называем внушением. Давайте вспомним инвалидов, к примеру. Вот я работала с ними как волонтер, инвалидами-колясочниками. Я более жизнерадостных людей не видела в жизни. Почему? Да потому что они ценят жизнь. Та же Дженнифер Лопес да, сделала из своей проблемы изюминку, да, которая сейчас миллионы стоит. Очень много среди ораторов, людей, которые и заикаются, и картавят. Почему? Они компенсируют, безусловно. Природа, она очень умная. Если у вас есть какой-то дефект, то значит в чем-то вы сильно больше преуспеете, чем остальные люди. Только в ее восприятии люди на нее смотрят, люди ее, может быть, пугаются или осуждают. Это только в ее восприятии. В действительности люди очень нормально относятся к этому. И зачастую даже такие люди не боятся жалости. Вокруг люди не обязательно будут их жалеть. Фелленкрас тоже точно так же мучился с этим коленом. Ему предлагали операции. Естественным образом он сильно хромал. Он полностью вылечил себя и занимался боевыми искусствами, кроме всего прочего. Но Фельденкрайс он наблюдал за детьми и копировал с них. Он считал, что мы расходуем слишком много энергии, то и наше тело ему нужно меньше просто энергии. То, как мы поднимаемся с утра, мы шпрес качаем, мы а не поднимаемся. Вот. Ребенок переваливается на бочок и только потом поднимается, да? Затрат энергии сильно меньше. Но нужно просто немножко нагнуться, как это делают малыши и старики, которые тоже экономят энергию. И потому, как только мы начинаем правильно расходовать энергию в теле, Наш образ себя трансформируется в правильный. Я выглядаю старшую за свой век и мою подругу принимают за мою дитину. Я у роспочи, меня это очень ображает. Без подписи. Есть и внешние вещи, которыми мы сами себя старим. Вот это тоже, в общем-то, психологическая подоплека здесь тоже есть. Вот. У меня первое, что возникает, это, например, цвет волос. Вот природа редко ошибается, лучше всего иметь свой цвет волос. Немножечко на тон, на два больше, меньше. То есть нужно посмотреть прическа та же, макияж. А стоит ли так сильно краситься или вообще не краситься, к примеру. Очень хорошо, что есть такая подруга, которая выглядит молодо. Нужно этим воспользоваться. Вот с нее нужно снять так называемый шаблон. А что она делает? Вплоть до того, чем она питается и какими кремами она пользуется, как она себя чувствует в определенной компании, как она ведет себя на работе. Все это можно у нее выспросить, это же подруга. Что дает ей вот эту вот молодость? Скорее всего, и подруга даже сможет некие советы дать. Но это такое очень поверхностное. В действительности проблема, конечно, внутренняя, психологическая, опять же, с тем же образом тела. Я могу посоветовать метод ⁇ Ключ Алиева ⁇ Хасай Алиев. Он говорит о том, что стресс, можно от стресса уходить и можно использовать стресс для достижения цели. И приводит при этом очень красивую метафору. Говорит о том, что если вот вы стоите перед забором, который у вас по плечу, вы его перепрыгнете. Нет, конечно. А теперь на вас летит бешеная собака. И вам бежать некуда. Вы перепрыгнете этот забор. То есть энергия и стресс, насточ настолько сильная, що й можна использовать для стіження любой цели. Думки матеріальні спочатку ми малюємо свій образ в уяві, а потім переносимо його у реальність. Все просто життя ще простіше. Ми чекаємо на ваші історії і питання. Не прощаємось. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Коли випісувалась багато людей на улиці, so, Я ж не понімашу манісу права. Однажди, я узнала, що мой муж займається yeah. машиною. Че це ж одільна сім'я. Я считаю, що кожна семья должна стоить... Залишайтесь з проблемою віч на віч, запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.